Добрый город Ухта. Вместо того, чтобы последний день отпуска отдыхать и загорать на пляже, он ходит, контролирует свою китикет. Что они там делают, кто покушал, кто пописал, кто покакал. Надо всех проверить, посмотреть, кто что делает, свою территорию проверить. По всем кустикам полазить, всех взять под контроль. Вот так вот добрый город Ухта проводит время на пляжах Хургады. Welcome.